Всем привет! Мы в предыдущих сериях выставили опалубку, и теперь можем приступить к более чистовому этапу, где нету прямой связи с земельными работами. Мы сейчас весь наш песок будем покрывать слоем пенополистирола. Мы сейчас делаем утепленную подушку по всему периметру, и дальше уже будем возводить всю конструкцию нашей утепленной шведской плиты. Для чего нужен утеплитель под плитой дома? Утеплитель в первую очередь нужен для того, чтобы не было морозного пучения под фундаментом. Также его задача в отсечении холода земли от теплого пола дома. Особенно это актуально для плит с теплыми полами. Если не будет слоя, сдерживающего тепло, то будет большой расход на отопление пола и дома в целом. Почему именно пенополистирол? Первое, он не гидроскопичен, не требует гидроизоляции. Второе, способен нести большие нагрузки. Третье, его не любят муравьи. Почему мы выбрали пенополистирол от Технониколь? Потому что все профессионалы и лидеры в строительстве УШП используют плиты этого производителя. Думаю, что они понимают, что творят. Обычно для того, чтобы сделать край утепленной шведской плиты, используют так называемые L-блоки. Но если их перевернуть, то будет G-блок. Вот эти L-блоки, они продаются в готовом виде, либо их можно собрать. В данном случае мы используем листы пенополистирола, это Технониколь, и связываем их вот таким образом. И получается тот же самый L-блок, только больше по площади. Для сборки L-блока нам понадобятся листы экструдированного пенополистирола, шуруповерт и вот такой специальный дюбель. У этого крепежа есть различные названия. Их еще называют роксы, ну, либо просто дюбель по пенопласту. Оп! Все. Надежно. У нас, к сожалению, пенополистирол сейчас закончился. Пока ждем пенополистирол, занимаемся выставлением точек, куда должна подходить вода. Вот эта операция по выпиливанию пенополистирола, она самая неприятная. Во-первых, очень муторно, а во-вторых, это все сопровождается таким скрипом. Вырезаем технологические отверстия под трубы на гараж и баню. Делаем вырез в опалубке, для того, чтобы потом эту опалубку можно было бы снять.
Сравни мой рез и твой. Потому что что? Нет еще усталости. Потому что устаешь, начинаешь вся пляска. Начинаешь качать. Да. Сейчас вверх пошло. Да, вверх пошло, блин. Все сломал. Нет. Ну, Вася, оценка. Чуть-чуть скос идет внутрь. Вот. Все, теперь все палубку разбирать, Макс. Вот чё? Заново ППС. Одну стену всего лишь. Идет дождь, но в принципе от дождя сейчас не так много проблем, как было во время песчаных этапов, когда дождь создает там грязь. Сейчас мы ходим по пенополистиролу, и в принципе даже в мелкий дождик можно продолжать работать. Поэтому единственный вариант ручной. Вот здесь горб получился. Здесь вот яма. Ну это чуть-чуть. Ребята, у нас проблемы. Пенополистирол заканчивается, и мы вынуждены остановить работу. К сожалению. Рассчитывали, что нам хватит дно плиты закончить. Нам не хватает там буквально там 3-4 пачек. Нам надо сейчас оперативно где-то найти плиты. И желательно это сделать сегодня. В одной компании удалось найти плиты. Сейчас обещали оперативно сделать доставку. Надеюсь, что в ближайшие 2 часа они приедут, и мы продолжим. Иначе мы просто вообще сидим без дела. А время – деньги. По крайней мере, для меня. У нас немного усилился дождь, вообще похолодало. Такая осенняя погода. Ну, во всем есть преимущество. Например, сегодня вообще нет комаров, ни одного. Мы здесь немного страдали от них, особенно вечером. Но сейчас дождь их всех прогнал. Немного трудностей из-за того, что сейчас вода накопилась на пенополистироле. И работаем на коленях, срезаем излишки. И поэтому колени все мокрые. Немного неприятно, но надо работать. Смотри, воды уже сколько. Блин.
Вот тут я немного накосячил из-за того, что она играет, не прижата была. Я, конечно, пытался прижимать коленями, но пила у меня ушла вниз, и из-за этого срез чуть-чуть внутрь. Лучше бы с запасом бы отрезал, потом доделать можно было. Вот, из-за этого здесь один участок у нас получился не очень. Ну, на самом деле, вот этот вот слой подрезается на 10 сантиметров. Его не будет, то есть здесь бетон будет доходить вот до вот этой плиты. Но она тоже немного у меня с наклоном получилась. К нам наконец-то приехала партия пенополистирола. Сейчас будем выгружать. Уже можно? Да. Пользуясь моментом, хочу передать привет. Выгружаем пенополистирол в стиле Почты России. Быстро и эффективно. Вы меня только удалите из кадра. Тоже подарок? Здесь по 12, то есть 24, Мгм. 25. Ну а это сейчас сложно. Сегодня на стройке у нас немного произошел коллапс с этим пенополистиролом. В общем, мы не смогли сразу заказать нужный объем пенополистирола. В итоге у нас сейчас работа остановилась, потому что закончился материал. А продолжать мы не можем, потому что проведение труб — это уже следующий этап. Должен быть полностью слой выстелен. В итоге начали искать и чудом нашли нужный объем пенополистирола в компании МИК. Это в деревне Ржавка на Кирпичной горе. Ребята оперативно отгрузили, доставили, сделали скидку с объема. Еще и в подарок выдали перчатки. Мелочь, а приятно и пригодится. В итоге теперь мы с пенополистиролом. Ребята молодцы. Их телефон 202 200. Я запомнил даже. В Нижнем Новгороде, кому нужны материалы, обращайтесь туда. Ссылку оставлю в описании. Ребята, вам спасибо. Пользуйтесь, на здоровье. Мы сейчас укладываем пенополистирол. Работа однообразная, но творческая. Не везде получается укладывать целые плиты. Где-то что-то подрезаем, где-то нужно сделать отверстия под канализационные трубы, где-то обходить углы. И еще это все нужно закрепить дюбелями. Внутренний слой пенополистирола мы подрезаем на 10 сантиметров ниже уровня опалубки. То есть, когда здесь зальется бетон, вот этот слой останется внутри, а будет виден один внешний слой 5 сантиметров. Вот эти. И бетон будет вровень с ним.
самое быстрое, конечно, когда идут ровные плиты, не нужно ничего подрезать, и прям как станок, жук-жук закручиваешь. Но вот когда начинается подрезка, то есть у нас вот сейчас осталось 2 полосы, которые нужно закрыть, тут уже приходится возиться. Но все равно надо это делать, подрезать вот такие куски, остатки. Мы, естественно, плиты целые не трогаем, используем то, что у нас остается от предыдущих рядов. Последний кирпичик в наше утепление. Ты чё? Ты откуда взялся? Ты чей вообще? А где наш серый кот? Я сейчас занимаюсь высокоинтеллектуальной работой. Я перекидываю плиты пенополистирола внутрь опалубки, чтобы просто лишний раз не ходить за ними, потому что ноги в песке, затаскиваешь туда грязь, ну неприятно. Не хочется пачкать, просто там чистота, порядок почти. Вот. Поэтому просто закидываю туда плиты, чтобы зайти внутрь опалубки и там уже работать, не выходя за ее пределы. Сделали входной трап для того, чтобы отбивать песок после дождя. Песок мокрый, где-то тут грязь, глина. И вот чтобы это все не тащить в нашу плиту будущую, вот положили 2 поддона. Идешь, оббиваешь ноги, заходишь. Мы продолжаем наращивать пенополистирольный слой. Мы сделали 10 сантиметров. И мы, по идее, должны продолжать. Но, чтобы потом не вырезать ниши под армирование, под несущие ребра жесткости, мы будем делать не всю плиту, а сегментами. В соответствии с проектом. Проект вот здесь. Видите, такие сегменты. И вот их мы должны сейчас нарастить. Их кто-то называет тумбы, контуры, кубики. Но на самом деле мы просто создаем общее полотно из пенополистирола, но с учетом будущих ниш для армирования. Очень удобно рисовать контур маркером, но из-за дождя у нас маркеры не рисуют, поэтому мы переключились на карандаш. Ты кого-то это заколоть хочешь или что? Да. Чтобы сюда подход сделать, чтобы на нем ноги... Насколько важно выставить опалубку с миллиметровой точностью. Именно от нее начинаются следующие этапы, от нее делаются отступы. Но сейчас этап у нас не такой важный по точности, потому что вот эти острова пенополистирольные, они могут смещаться там в пределах сантиметра даже, ничего страшного не будет. Главное, чтобы там на 5, на 10 не уехало. Но последующие этапы, там уже точность возрастет. Ты от той стенки померил расстояние, и от этой. Идеально. И у тебя все идеально сошлось. Да. Профи. Только я сказал, что допускается погрешность, но нет, мы по ходу дела не можем строить с сантиметровой погрешностью.
Стали отмерять от одной стенки опалубки, одно значение получили. Стали отмерять от другой и попали точно в эту точку. То есть вообще миллиметровая точность продолжается, даже несмотря на такой довольно грубый этап по созданию вот этих контуров. Сейчас мы начинаем прорезать направляющие для труб. Холодная вода пойдет здесь. Просто разметили маркером. И сейчас будем вырезать и извлекать вот эти 5 сантиметров. Мы сейчас будем вырезать вот здесь полосы, и чтобы вот эти направляющие, которые остаются, не сместились, их фиксируем тоже бигелями. Это направление на баню, на гараж. Должна идти холодная вода, горячая вода. В общем, делаем все по уму. С задумкой на последующие постройки должно все вот сюда прийти. Сейчас нужно только вырезать вот эти все намеченные полосы. Кот, только здесь ничего не сломай, понял?
Начали укладывать трубу. Сейчас сделаем трассу, заложим все необходимые трубы, которые в проекте. И покрываем это еще слоем пенополистирола. Естественно, нишу тоже закроем. По вот этим направляющим, которые делали. Вот здесь, где будет ребро жесткости, то есть сверху здесь будет арматура, каркас из арматуры, и будет контакт непосредственно с бетоном. Поэтому обязательно прокладываем трубы в утеплителе. Во-первых, чтобы это был как демпфер, который будет между трубой и бетоном. Во-вторых, видно, где какая труба, чтобы следить по трассе. Ну и эстетика. Временно крепим трубы, чтобы они были уложены дюбелем. А потом немного пены добавляем, чтобы пена удерживала трубы. Дюбель потом можно выкрутить. То есть, чтобы его здесь не оставлять, он здесь роли не играет, если пена держит, можно его забрать. Что, у вас красные и синие местами поменялись? Да. Почему мы везде делаем 110-ю трубу, ведь выводы сделаны под раковину? Логичный вопрос. Ответ. Во-первых, у нас канализационная система, она, можно сказать, необслуживаемая. Она находится под плитой. И если она не обслуживаемая, то лучше пусть будет запас в диаметре трубы как можно больше. Во-вторых, мы, как вы заметили, используем только рыжие трубы, потому что они предназначены для закладывания в земле, и поэтому мы не можем применить 50-ю трубу по причине того, что в рыжем виде ее не существует. В магазинах вы не найдете 50-ю трубу рыжего цвета, которая предназначена для земельных работ. Есть только 110-й, либо еще больше. И в-третьих, если мы будем делать переходники, то есть мы все равно же должны попасть в 110-ю направляющую вот эту главную трубу. Нам нужно ставить переходники тоже с 50-й на 110-ю. Этих переходников тоже нет для использования в земле. Поэтому мы делаем все 110-й. Это меньше номенклатура по закупке, проще. И так тут задачи подбирать углы, а если еще это умножится на количество диаметров, то это вообще количество деталей увеличивается, остатки увеличиваются, номенклатура, и так далее. Поэтому делаем все 110-ми, а уже в пределах помещения внутри уже там поставить переходник не проблема. Парно, да, чтобы... Можно на секундочку? В общем, сегодня мы завершаем работу. Сделали трассы почти полностью, которые идут на гараж и на баню. Осталась холодная вода и на баню, и на гараж. Очень классно, что у нас идет переключение с одной работы на другую. То есть мы сначала занимаемся пенополистиролом, вырезаем, все это скрипит. Потом раз, мы начинаем делать трассы с водоснабжением, отопление. Это уже такая инженерка, уже поинтересней. В следующий раз, может быть, через пару дней мы уже займемся армированием. Это уже немного, другие процессы, другие работы. А когда армирование сделаем, уже будем вязать теплые полы, контуры. В общем, работа такая меняется, разнообразная. Работа не успевает надоедать. Вот. Так что все классно.
Странно, почему-то ребята называют вот эти тумбы, контуры, которые мы сейчас возводим, кубиками. Я не помню уже уроки геометрии, но насколько мне не изменяет память и вестибулярный аппарат, это все-таки параллелепипед. Или я что-то не понимаю. Ну, в общем, кубики. Вот эти контуры, которые мы сейчас создаем, по периметру должны быть пропенены, чтобы туда влага не попала. Фиксируем на 2 дюбеля, чтобы, когда мы будем примыкать сюда плиты, у нас ничего не сместилось. И идем, конструктор собираем. Сегодня работать вполне комфортно. Комаров нет, мошки нет, дождя нет. Но только солнце, как на рыбалке сидишь, вот в отражении воды, получаешь двойной загар. И вот у нас сейчас тоже плиты пенополистирола отражают солнце. И прям когда уходишь с плиты, такой не понимаешь сначала, ну, так, восприятие цветов совсем другое, ничего не видишь. Особенно в бытовку темную заходишь, там вообще как ослеп. Уже у нас образуется такая вот мусорка. Стараемся в пакеты, в мешки, в коробки собирать все остатки, чтобы они не разлетались по всему участку. Все обертки от технониколя, от плит. Также сами обрезки утеплителя. Все собираем здесь. Вообще пенополистирольный этап, он довольно такой мусорный. Очень много остатков. Загружаю в прицеп и вывожу по мусоркам. Работать очень жарко, температура 20, какой 20? Температура 32 градуса, а еще это усугубляется тем, что пенополистирол отражает солнце, и постоянно ходишь вот такой вот защурившийся. Я очки на себя не надел, потому что, ну, чтобы у меня эти очки не отпечатались в загаре на лице. Вот. Ну, пока что вот так вот щуримся все, потому что очень мощное солнечное свечение. Мы завершили разведение воды по нашему дому. Сделали выводы необходимые под горячую, холодную воду. Что-то пришло в котельную, что-то пришло в точки, там, где будут потребители этой воды. Раковины, унитазы и так далее. Проведение труб происходит в теле пенополистирола. Под трубами 10 сантиметров пенополистирола. И причем трубы нельзя просто пачкой пустить. Они пускаются обязательно в примыкании, например, горячая с горячей, холодная с холодной, но никак не вместе, чтобы горячая не грела холодную, холодная, чтобы не понижала температуру горячей воды. Допускается контакт, например, горячей группы с горячей трубой, холодная группа с холодными трубами. Вот даже можно заметить, есть контакт красного утеплителя с синим, но они контактируют только потому, что это обратка. То есть это не холодная вода, это остывшая горячая, которая прогрела какой-либо контур, либо дошла до потребителя и вернулась. Все равно она будет нагреваться в котельной, поэтому ничего страшного, если она будет проходить в контакте с горячей трубой. Даже если у нас получается, что по одной и той же траектории идет труба сначала холодная, а поверх, например, нужно наложить горячую, мы это делаем с обязательным прокладыванием утеплителя в 5 сантиметров. То есть на трубу кладется утеплитель, прямо в эту нишу, а уже сверху трубу. Но это если случай такой, что прям вот она должна пройти именно по этой полосе, там, где уже есть труба.
У нас наконец-то завершен пенополистирольный этап. Выстроили всю конструкцию, которая была запланирована. И сейчас мы должны пройтись еще пылесосом. Убираем все, весь мусор из закладных под арматуру. Ну, это не критично важно, но хочется сделать просто красиво. Поначалу мне казалось, что резать пенополистирол это достаточно просто. Ну что там пенопласт? Ножом или ножовкой? Но когда его огромные объемы и нужно